О, сколько нам открытий чудных готовит просвещение дух и опыт, сын ошибок трудных, и гений парадоксов друг, и случай Бог изобретатель. Александр Сергеевич Пушкин. Я понимаю, что он тяжелый.
And it was long time to get money for construction. And due to some petty case, our Prime Minister Chernomyr in his Bundestag meeting understood the importance and gave some big amount of money in order to start the construction. And we started this construction in the November of 1996, and in September of 1999 we opened for our school, for our faculty, for science. We got money from Chernomyr, we earned $4 million themselves, and got permission, struggling with Kudrin very much for to get permission to spend for construction, not for other things. Then we were getting money from our Prime Minister Primakov, from our Prime Minister Putin. Prime Minister Kirienko told me that he was so short time Prime Minister, so he had not enough time to get money. But there was also some sponsorship from American Institute of Physics, from UNESCO, and some scientists also received the money. So it's just the main vestibule. Yes, it's just a pen. It's a pen. So it's just a change. We have experience. Were elected as a members of the Academy of Science of USSR and Russian Academy of Science. Here, the portraits members of the Academy, starting from the academician Yohvi. Thank you.
Ну, ребята, к вам пришел король Швеции в гости. Поаплодируем. Это одна из аудиторий, где учатся наши студенты. Главное здание физико-технического института, оно очень близкое, максимум 10 минут пешком. Это здание было построено до революции. И это был императорский дом презрения. Это значит для пенсионеров под приглядом императора России. И в 23-м году Кирилл-Йога получил этот... Новоселье мы праздновали в этом доме, меня не было, в феврале 23-го года. I februari 1923 så hade man inflyttningsfest, då var inte jag med. Праздновали до 5 утра. Man firade ända till 5 på morgonen, det har jag fått reda på. Сервизы для еды, вот все это было доставлено из Эрмитажа. Сервизерna som man då serverade på den här festen hade man hämtat från Эрмитажen. И не пропала ни одна вилка, ни одно блюдце. Och inte en enda liten tallrik, inte en enda liten gaffel försvann under den här festen. Все вернулось. Allt lämnades tillbaka. 13 500 kvadratmeter är det här byggnaden som är inne i nu. Samtidigt som samtliga byggnader som ingår i institutet har en sammanlagd yta av 150 000 kvadratmeter. Институт проводит исследования практически по всем основным направлениям современной физики. Институт бедет форшмени на амбе грунтеганы инфекционной физики, фриктом чарфизики. Кроме ядерной физики, институт ядерной физики выделился из нашего института в 71-м году. Да, в 1971 году флиттали чарфизики ут ур институт, но он не был сепарат в институте. Он находится в Пригоре, За время существования института, нам 83 года, мы родили 16 институтов в разных концах страны. Практически основная наша физика вышла отсюда. Lite grann har lämnat oss på så sätt. Det har gått ut, gått den här vägen ut och sprider sig i landet. Jag är den femte Nobelpristagaren här på det här institutet. Kapitsa, Landau, Semyonov är några av de Nobelpristagare som kommer från det här institutet. Kurchatov som senare blev upphovsmannen till ryska atomprogrammet, han kom också från det här institutet. Сейчас институт состоит из нескольких больших отделений, которые сами представляют исследовательские институты. Och här ser vi då information om de olika avdelningar som bygger upp det här institutet. Var och en av avdelningarna har då en egen inriktning och berättar här mer om sitt arbete. Отделение физики, диэлектрика и полупроводников. Här är till exempel avdelningen för диэлектрик. Да, электрик. Och halvledarfysik. Диэлектрик, halvledarfysik. Отделение физики плазмы, атомной физики и астрофизики. Och här har vi avdelningen för plasmafysik, kärnfysik och astrofysik. Недавно, в это очень сложное время, которое мы имеем сейчас, мы построили новый токамак. Токамак был предложен Сахаровым и Тамом 51 год тому назад.
Sakharov och Pan la för första gången fram den här konceptklockan för 51 år sedan. И это до сих пор основное направление для энергетики будущего. Правда, когда была первая международная конференция по управлению термоядерной реакцией в 57 году. Управляемым термоядерным реакцией. Control thermofusion reaction. Журналисты спросили Джона Кокрофта, руководителя британской программы. Когда это войдет в практическое использование? Он ответил, через 20 лет. 7 лет спустя была еще одна конференция такая же. И журналисты его снова спросили, когда это будет. Он ответил, через 20 лет. Они напомнили ему, что 7 лет назад он говорил то же самое. Он ответил, вы видите, я не меняю свою точку зрения. Если вы сейчас спросите специалистов в этой области, зададите тот же вопрос. Они ответят через 50 лет. Очень важные результаты здесь получены в астрофизике. Академик Варшалович показал теоретически, а затем было это подтверждено экспериментально, что основные физические константы не меняются в течение последних 13 миллиардов лет. Центр физики наногетероструктуры. Центр физики наногетероструктуры. Это как раз вот исследуются те вещи, за которые я получил Нобелевскую премию. Эти работы мы начали 40 лет назад. И сегодня они очень трудно развиваются во всем мире. В Швеции, в Лунском университете, прекрасный центр. Я был приятно поражен в декабре прошлого года, когда я снова посетил Лунский университет, Лунский университет и Королевский технологический институт в пригороде Стокгольма. Как много изменилось с 86 года за 16 лет в положительную сторону. Как много построили за это время новых научных лабораторий. Мой старый друг Кай Зигман показывал мне свою лабораторию, как она изменилась. Почетный доктор Санкт-Петербургского государственного технического университета. Тоже наш человек. И почетный член физико-технического института. Отделение твердотельной электроники. Отделение по рамбурной крупной электроники. Где очень много выполнено работ в области силовой электроники для энергетики. Där har man tagit fram, man har också fått på en hel del med halvledare, det vill säga mitt arbete. Cirka 50% av de forskningsarbeten som bedrivs idag är just inom halvledare. Здесь исследуют свойства так называемых экситонов. Här
Varje частиц полупроводника. Эксситонerna, то есть en av partiklarna i halvledaren. Их предсказал академик Френкель из нашего института, а открыл академик Гросс. Академик Френкель från vårt institut som en gång i tiden först började tala om de här эксситонerna. Академик Гросс. Я уверен, если бы они были живы, они получили бы Нобелевскую премию. Это наш научно-образовательный центр, где мы находимся. И здесь некоторые наши разработки. Выращивается лишь вот такие, например, алюминиевые детали, которых не нужно обрабатывать, их сразу выращивают из расплавки. Не нужно сточить на станках, они сразу же купают готовые. Готовые. Нет, я не шучу. Как пластмассовый тягивается. Det här är till exempel en produkt av aluminiumrör som alltså ser ut så där. Det är alltså en restprodukt från de processer vi har. De behöver alltså inte slipas eller formas eller bearbetas. De ser ut så där när de kommer ut. Метод Степанова. Он сейчас широко используется в полупроводниках тоже. Det här är den så kallade Степанов-metoden som är väldigt vida använd inom halvledarfysiken. Это ультрапрочное стекло. Они что, их как бы вытягивают? Даже как пластмасс. Это очень прочное стекло. Это вот пуля, она не пробила его. Väldigt kraftigt härdat glas. Här alltså, här man skjutit med en pistolkula, ni ser att det И это наши полупроводниковые приборы. Вот это вот полупроводниковый лазер. Вы видите, как загорается нить вольфрамовая. Крошечный полупроводниковый лазер. Он, световая мощность его достигает 10 ватт. Den lilla mikroskopiska halvledarlasern där har en ljusstyrka upp till 10 watt. Различного sorta светодиоды, фотоприемники, ljusdioder, солнечные батареи, ett solbatteri, для Земли и для космоса, на гетероструктурах. Det här kan man då använda på jorden, det där kan man använda i rymden för så kallade heterostrukturer. Вот уже 30 лет мы держим мировые рекорды по эффективности этих батарей. Vi har sedan 30 år rekordet, alltså vi är fortfarande längst fram vad gäller att göra på kapacitet, alltså kraftigare. Различные силовые полупроводниковые приборы. При институте работает научно-технологический центр микроэлектроники, который развивает технологию микроэлектроники. И Russian Sciences Nobel Prize winner. Начиная с Павлова, Иван Федорович Павлов, Physiology and Medicine, Илья Мечников. Первая премия в советское время по химии Николай Николаевич Семенов. Там Черенков и Франк, 58 год, Черенков и Франк. Там Черенков и Франк, 58 год, Черенков и Франк. Ландау. Басов и Прохоров. Они получили вместе с Таунсом Нобелевскую премию. Прохоров был студентом академии. Петр Леонидович Капица. Для вас супруга. И мы с вами. Я хотел бы, чтобы у нашего гостя не сложилось сложное впечатление о Рассадовиче. Это, конечно, великий ученый. Я считаю, что ты великий педагог. Его лекции всегда блестящие. Он пользуется большой популярностью студентов и школьников. Студентов. Он очень популярен у студентов и школьников.
студентскую, да. И поскольку тут мы говорили относительно образовательных программ. Och eftersom vi här har pratat en del om skolprogram och utbildningsprogram. Вот Жарас Иванович является идеологом сближения и последовательного развития школьного и вузовского образования в области. Så kan vi säga att herr Alfjörup här är den som har tagit initiativet till att närma skolundervisning och universitetsundervisningen och utveckla just det här samarbetet. Мы работаем все время вместе. Vi arbetar tillsammans hela tiden. И, может быть, на несколько минут зайдем ко мне. Если вы посмотрите на эту картинку, слева это то здание, где мы находимся. Справа это проект нового корпуса. И будут и новые современные лаборатории. Когда я точно год назад, 10 октября, был награжден Нобелевской премией. Но я по дням перед одним годом, На следующий день меня пригласил президент Путин в Кремль. Я принес ему письмо с просьбой выделить деньги для строительства нового корпуса. Och då tog jag med mig ett brev i vilket jag bad om medel då för att vi skulle kunna bygga den här andra byggnaden. På en gång. Через несколько недель у нас уже готов проект. И через несколько недель здесь начнутся строительные работы. Начнут строить новый корпус, который мы надеемся открыть 27 мая 2003 года. День 300-летия Петербурга. Я надеюсь, что Путин сам перережет ленточку. И мы были бы счастливы, если бы мы приехали туда. Здесь у нас книга. Для росписи почетных посетителей. Здесь много ученых, нобелевских лауреатов. Здесь есть запись генерального секретаря Шведской академии наук профессора Норби. Здесь есть запись президента Путина. Президент Путин скрывает. Здесь есть роспись канцлера Германии Герхарда Шрёдера. И мы были бы счастливы, если бы вы разписались. Огромное спасибо. Я вам говорил, что у нас есть художник в институте. Энгель Насибуллин. Очень много картин в нашем этом здании нарисованы им. Перед вашим приездом он нарисовал такую картину и просил передать вам. Музы. И ваш автограф за это. Да. По баксидам Харан Фьоровс автограф. Не, автограф автора. Я знаю, что вы очень перегружены и что много подарков
Его величеству может быть и неприлично даже дарить, но... Я знаю, что вы очень много стоите и много берете, может быть... Это медаль академика Йоффе. Академишен Йоффе. Мы вручаем ее только тем, кто является почетным членом нашего института. Сегодня мы вручаем ее вам. Это моя книжка на русском языке. Но здесь есть наши с вами фотографии. Men i det intressanta med den här boken är att här finns också ett fotografi på mig och Ers Majestät. Här är vi allihopa tillsammans. Ers Majestät. Drottningen. Jag och min hustru. Ja. Это книги о политехническом институте и физико-техническом институте. Это книги о политехническом институте и физико-техническом институте. Это книги о политехническом институте. Это кино. Видео, the movie about this educational scientific center. И... Я думаю, не вам. Just distribute the about educational center in general. And two books more, excuse me. Две книги, еще две книги. Это книга о истории нашего города. Здесь один текст по-русски, второй по-английски. Мы можем считать, что это одновременно учебник русского языка. И коллекция Эрмитажа. Педагогики на высшем уровне. Спасибо. Кому это можно? Они возьмут. Мы не имеем большие вещи с нами, но... Jag tyckte det var väldigt skojigt att komma hit och besöka institutionen. Мы не, может быть, привезли не очень много громоздких вещей или подарков, тем не менее мы хотим сказать, что нам было чрезвычайно интересно посетить ваш учебный центр. Небольшой подарок, с которым я надеюсь, вы можете навести порядок среди ваших документов на столе. Спасибо. Спасибо. Поехали дальше. Тяжело. Не забудьте. Don't forget this part. Вот это нужно сразу. Ник Колония. And here, one of the best friends of mine in general, he was only one who got two Nobel Prizes in physics. It's John Bardeen. John Bardeen. And he was a very good friend of mine. And he visited our institute many times. No, it's excellent. It's just the same author, тот же автор, который написал вам картину. Может быть, это будет интересно вам. Это из лирики Пушкина. Oh!
Ага, вы тут? До свидания, Борис Иванович. Поехали. Вы будете сегодня вечером на премию интернет-карты? Да, да. Все прекрасно. Все нормально. О, нормально. Я думаю, что это самое важное. Увидимся. Тоже нас спасает.